Всем привет! Есть у меня вот такой мотор замечательный от стиральной машинки, которую я вот недавно разбирал. И сейчас я попробую его запустить. И покажу, как это делается. Скажу к слову, что я еще никогда не запускал такие моторы. Вот у нас буду делать. Вот у нас тут есть разъем такой. Остался родной, я его не стал срезать. Срезать не буду. Сейчас я возьму проводку от него и использую эту родную проводку. Значит, сейчас мы развернем, посмотрим, какие тут у него характеристики. Получается, что здесь по-китайски написано. Обороты 12700 оборотов. То есть мотор такой хороший, высокооборотистый, то есть можно будет что-то сделать с него интересное. Есть еще, продаются к ним отдельно блоки регулировки оборотов, там, с плавным пуском. В общем, смотрел, я, наверное, куплю себе такой блок и сделаю какой-то станок из него. Какая мощность здесь? 470 ватт. Ну, вообще отлично. 470 ватт, замечательная мощность. Значит, все, берем проводку и сейчас будем разбираться, как на него подключить. Так, ну вот я взял разъем этот отсюда. Я его сейчас сюда подключу. Пустил провода, оставил немножко длину небольшую, чтобы удобнее было на станке этом подключать. Значит, вот эти два провода, я сразу вижу, что это тахометр, значит, мы их оставляем просто, ставим в сторонку, они нам пока что не нужны. Дальше смотрим. Вот у нас идет голубой провод. Вот у нас идет на одну щетку. И темно-синий провод идет на вторую щетку. И вот у нас остается здесь три провода: серый, оранжевый и черный. И вот как бы два из этих проводов идут на обмотку статора. Только я не знаю, какие. Значит, сейчас я, наверное, проверю. Попробую позвонить тестерам, может, что-то удастся мне получить какую-то информацию. Вот я узнал. Все эти чищу. Попробую подключить. Надеюсь, что я не спалю этот мотор. Тестер и ничего у нас тут получится. Замыкание. Значит, ставим. Так, значит, вот я соединил провода эти между собой. Один из выводов от щеток и один с обмотки. И вот у нас второй провод от щеток и второй от обмотки. И сейчас попробую аккуратненько включить все это дело в розетку. Посмотрим, что получится. Так, ну вот я взял розетку. У нас тут, значит, это розетка с автоматом.
запускается. Сейчас еще раз. Такие обороты бешеные прям, аж страшно. Старт этот, конечно, слишком быстрый в таком виде. Получается, мотором однозначно пользоваться нельзя. То есть вот эти все 12 тысяч оборотов, они сразу запускаются за 1 секунду. То есть даже если вы сюда что-то подключите, ну, какое-то устройство, ну, в общем, не знаю, шкив, там, ну, что угодно, я думаю, что у вас его просто оторвет. И вот эти 500 ватт сорвут его сразу же. Поэтому обязательно нужно будет приобрести вот это устройство плавного пуска и регулировки оборотов. Значит, будем подключать. Ну, вообще мотор рабочий, мотор запускается. Вот эта часть крутится так быстро, вращается, что даже его не видно. Я сначала думал, что он не вращается из-за оборотов высоких. Кажется, что он просто стоит на месте. Ну, в общем, все. Всем пока. Вот такой был запуск мотора. Я рад, что он работает. Будем дальше продолжать с ним работать.